Давай заново, давай заново, ты будешь наказана. То, что она прошла, 7 кругов ада, да, 3 круга ада. В середине, так, после, все, я готов. Да, еще раз сделаю. Подожди, стой. Давай, Все, хорошо. соберись. Я верю в тебя. Давай. Добрый день, мой счастливый зритель. Сегодня мы с тобой здесь собрались для того, чтобы приоткрыть занавесу тайны проекта «Пацанки», а также показать вам, может ли быть женский пинбол. Поприветствуйте финалистку 6-го сезона Дашу Громову. Я главная, а они грязь из-под ногтя. Я вас верю, Мария, раз, умницы, раз, умницы. Пару слов о себе расскажи. Привет, я Даша, у меня есть герпес. Отлично. В сегодняшнем ролике мы познакомим Дашу со спортивным пинболом. Также ей будут даны задания, за неправильное выполнение которых она будет отвечать на очень каверзные вопросы. Начнем с азов спортивного пинбола. У меня в руках спортивный электронный маркер. В чем его суть? Самотушка. Тушка? Ну, пушка. Естественно, фидер со встроенным моторчиком, в котором у нас резиновые шарики. Обязательный реквизит каждого пинболиста – это маска. Также главным атрибутом является заглушка. Вот так. Ничего не напоминает? Нет. Резина, да, я такой типа… Я вообще никогда им не пользовалась. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Чтобы все падения и трюки были безопасными и гладкими, мы используем защитную экипировку. Закрой глаза. Получается защита колен, защита паха и, естественно, локтя. Ну, тут я уже раздеваться не буду. Такая защита паха. Слушай, ну, у каждого как бы разное, да, не будем гордиться, там еще что-то, ну, пару сантиметров туда-сюда. Сейчас остаются синячки, вот. И если девчонка нет-нет, откиснул, короче, в выходные, потом говоришь, мне нет, на турнир попали. Можно убрать, кстати, легко. Их можно легко убрать. Чем? А это массажером, по-моему, как-то вот так вот делают. Не, я, короче, тоналкой замазываю. Первое задание у нас будет на глазомер. То есть ты должна скинуть маркер и попасть в мишень. Выстрели один раз. Подправь. Так, а в эту стрелять, да? Да, в любую уже стреляй. Это было хорошо. Вот, так я могу стрелять. А вот так поднимать тяжело, конечно. Даша, привет. Мы с тобой прошли эстафету. Какой для тебя был самый драматичный момент в рамках проекта «Пацанки» и почему? Ой, знаете, на самом деле, я единственная, кто плакал после финала. Это мы мама успокаивала, и уже Лаура Альбертовна. В общем, все, я уснула. Я просыпаюсь, а мне реально все равно. Все, уже нет какой-то обиды. Но я на самом деле такой человек, я очень быстро забываю, даже если меня кто-то обидит, там, предаст, я могу злиться очень сильно и очень сильно отомстить первые 5 минут. Потом я уже как-то забываю, и как будто бы мне уже даже все равно. Есть ли, может быть, в твоем сезоне, либо в текущих сезонах девочки с нетрадиционной сексуальной ориентацией, такие как лесбиянки? И если есть, то были ли случаи, ну вообще сам факт, было, не было? Да, конечно, было такое 100%, в каждом сезоне, мне кажется, 99% может быть. Дарья, вы достаточно успешно справились с первым заданием. Сейчас перейдем ко второму. Ты идешь по плоскости и одновременно стреляешь, перехватывая маркер в нужную руку. Все понятно? Да. Только я вы или ты? Ты, Ваше Величество. Сойдет? Ready, steady, go!
Дарья, хочу отметить, что с данным заданием вы справились просто превосходно. 2 попадания, это очень крутой результат, учитывая, что стрельба была в движении. Я надеюсь, что ты меня еще больше порадуешь в следующем. Все ли скандальные моменты, вот скандал, интриги, расследования ваши попадают в выпуски, либо, может быть, что-то остается за кадром? Ой, нет, там миллион чего остается за кадром. Даже в первой серии, где было испытание, где мы все стояли в кругу, и нужно было остаться в кругу одному человеку, типа самому крутому. А я бухаю в говно, мне вообще все равно. Ну, в первый день там, понятно, все эгом своим меряются. А насколько реальные драки? То есть, ну, по-настоящему прям прописывают друг другу по лицу? Да, конечно, я сама там, помню, в первой серии такая, ага, что-то уже розочку сделала, и мне кричат, выкинь розочку. И я такая, так, ладно. Дарья, в твоей видеовизитке на проекте была такая история, фигурировала, то, что ты за выходные с другом снюхивал 20 грамм. Отношения между участницами после проекта. Мы вот слышали то, что у вас недавно была встреча одноклассниц 6-го сезона. Вот расскажи подробнее, все ли девочки общаются? Ой, вообще, знаете, про наш сезон говорят, то, что самый недружный, что больше всего там крыс каких-то, плохих персонажей, скандальных. Да, мы посидели все, никто даже не нажрался, выпили культурно, попробовали закусок, то есть не сухарики там и чипсы, а там паштет, как бы. Ну что, мы переходим к финальному заданию, суть которого будет заключаться в том, что дано 4 фигуры. Ты должна бежать со стрельбой от фигуры к фигуре и при этом попадать в мишеньку. Нет, если стоит вопрос, как это, я же все равно попаду. 100%. Но если ты будешь бежать и стрелять, ты не попадешь. Попаду. Не попадешь. Посмотрим. Давайте. Спорим? Нет. Напишите в комментариях, попадет Даша или нет. Я, если честно, в нее вообще не верю. Кстати, не попала, когда налево бежала. На монтаже я просто буду бог, царь, убийца. Вот кто это? Это киборг, помноженный на вечность. Это терминатор, выбежавший из джунглей. Что я только что увидел? Ни одного попадания. Почему? Ты что, офигел? Было? Да. Слушай, может, у меня линза темная на маске? Даша, многих интересует, как можно попасть на пацанки 9. Как можно туда попасть? Сейчас будет очень банальный ответ: заполнить анкету и все. Больше никак ты туда не попадешь. Ну правда, многие думают, что есть какие-то выходы там через кого-то, с кем-то познакомившись. То есть подковерные Нет. игры отсутствуют? Ну, в нашем сезоне, по крайней мере, отсутствовали. Когда вот, допустим, я все эти этапы проходила, мне нужно было все это вспоминать заново, переживать, рассказывать об этом, то есть рассказывать о тех вещах, о которых я переносить через никогда себя, вообще да? не говорила никому. Ну, это очень тяжело. Ну, то есть тебе нужно сказать и рассказать то, о чем ты не говорила никогда, никому вообще в жизни. Конечно, это тяжело. Так смешно задают вопросы. Как будто, знаешь, в этом каком-то шоу самый умный. Я не могу просто так смешно. Знает правильный ответ, да? Тяньте, подскажи, пожалуйста. Складывается ощущение, что после того, как закончился ваш сезон, всех девчонок делают под копирку. Так ли это? И общаетесь ли вы с девчонками из других сезонов, не проекта? Да, естественно, есть типажи, и это как бы не скрывается, что в каждом сезоне, ну, вот идет следующий, и в новом сезоне есть типаж той девочки, которая есть в предыдущем. Вот, допустим, в нашем сезоне мне сказали, что мой типаж, он новый. Ну, можно там сравнить меня с Калтыгиной, но нет, я не раздеваюсь и не несу всякую дичь. То, что у меня там слетел топ, мне его сняли. Вот даже если сейчас вы откроете «Пацанки 1», «Пацанки 2», посмотрите, а так там все девочки женственно выглядят, но как бы пацанки. Я считаю, что самые настоящие пацанки это девушки, которые выглядят как девушки, но при этом ведут себя как парни. Они девушки, которые подстриглись, томбой, и все, она лесбуха, потому что она подстриглась. Ну, а насчет того, что типа шоу скатывается, нет. Может, это правда из-за того, что другая съемочная группа, и ты не чувствуешь себя как дома. Да, частью как бы команды. Да, да. Ну и вот этот новый сезон, второй, да, «Пацанок». Когда вот мы год назад ездили на битву сезонов, мы с ними там, вот так вот сразу же зазнакомились, общались, а с этими мы приходим, мы снимаем щиты, и они стоят.
они не живые просто. То есть нету атмосферы, да? Ну да. Раньше. Я не говорю, что они плохие, никто не хуже, не лучше, просто у них все по-другому и все. Я хочу, чтобы об этом знали все, что у нас все было по-другому. Я считаю, что ты большая молодец, что попробовал новый вид спорта. Ты справилась с мишеньками. Посмотрим, справишься ли со мной. А, у нас дуэль же? Ну да, типа здоровья хватит? Да. В натуре? Да, нет. Нет, ты, ну типа ты понимаешь, да? Мы будем друг друга То есть я буду в тебя стрелять, ты в меня стрелять. Никаких подтовков, типа, все, шутки кончились. Перед тем, как вы продолжите смотреть видео, спуститесь в комментарии, напишите свои вопросы Даше, она обязательно ответит на самые интересные. Поставьте Лукас и подпишитесь на канал. Супер. Что сказать, весело, задорно, как порно? Не, прикольно, только что-то прихватила. Ну ты мне в сандалил два, хорошо. Один в лоб, один в ляжку. Ты не попал, да? Нет. Супер, я как будто в КС, клянусь. Я просто обожаю КС, именно 1.6. Это прикольно, когда ты вот так вот бежишь. Такой, так. Потом, ага, голова торчит, не надо. Так, слева, так. Мне нравится, короче. Я думал, что сейчас, ну, нет, где-то выжду, где-то попаду, знаешь, типа расслабленно. И тут начинается вот это мракобесие туда-сюда, лево-право, такой, так, девочка. Как изменилась твоя жизнь спустя 2 года после проекта? Это мой любимый вопрос. Ну, как изменилось? Я учусь в МГУ на стилиста, я занимаюсь актерским уже год, я сдаю на права сейчас, я отвезла маму уже 2 раза на море в Турцию. Я побывала уже в 3 странах, это Казахстан, Таиланд, Турция. Мне сняли условный срок. А за что был условный срок? За сбыт группы лиц по предварительному сговору. Короче, у меня друг продавал. Как-то раз мы такие, давай замешаем с присыпкой, с таблетками, продадим типа охраннику. Я позвонила ему, предложила, он такой, мне не надо, но вот надо моему другу. Я такая, ну давай, ладно. И что потом оказалось, что этот охранник подставил меня, он дал номер мента, и получается ни за что мне дали 5 лет и 1 месяц. Я просто позвонила, спросила, нет, я понимаю, что ни за что, я же все равно типа предложила человеку, но не 5 лет и 1 месяц. Тем Условки, более еще, правильно? да, еще и за детскую присыпку, там же даже не было. Самое обидное это то, что там была детская присыпка, но из-за того, что там чуть-чуть было наркотика, весь вес считается за наркотик. На эмоции после пинбольных баталий ты сказала, что готова вступить в пинбольную команду «Я звезда», профессионально тренироваться и выступать как бы на про-арене. Это был фейк на эмоциях или все-таки? Нет, ну если там есть какое-то развитие и правда какие-то призы, то почему бы и нет? На самом деле пинбол это не просто вот, многие, наверное, подумают, что ты там бегаешь, что-то стреляешь, нет. Я вот даже когда бегала, да, с тобой дуэль, я такая, ага, так, если я сюда, сейчас я налево голову поверну, отсюда выстрелю. То есть все равно у тебя есть какая-то тактика, ты размышляешь, куда тебе пойти, с какой стороны тебе лучше. Ну, короче, даже вот эти нажатия, это в любом случае, это нужно думать. Но это очень сложно. На самом деле, не все люди, кто играет в компьютер, в такие игры, смогли бы в реальной жизни бегать вот так вот и стрелять. Потому что обычно это какие-то задроты, которые сидят за компьютером, и у них там срут под себя. Ну, как бы я бы не думаю, что какой-то жиробас смог бы вот так вот сейчас в пинбол тут играть. Ну, то есть там они герои, как бы, а Конечно. на деле не факт, что каждый из них смог бы доказать это. Естественно, да. Ну что, вот и подошел к концу наш выпуск. Мы постреляли, показали, да, что такое пинбол. Она поотвечала на интересные вопросы, каверзные. Ставьте палец вверх, чем больше пальцев вверх, тем больше шаров в него попадет в следующий раз. Вот так вот мы заканчиваем сегодняшний ролик. Не прощаемся.
Все, пойдет.